Коллектив национальной телерадиокомпании «Магаз» собрали в актовом зале, чтобы рассказать о мерах защиты от гриппа и ВИЧ. Мероприятие организовали в рамках заботы о здоровье сотрудников. Особый акцент сделали на сезонной профилактике гриппа, так как с началом осени заболеваемость этим вирусом традиционно растет. Мы знаем, что респираторные вирусные инфекции, они вызывают более 200 вирусов, вызывают эти инфекции. Это и аденовирусы, и риновирусы, и РСК-вирусы. А именно вот грипп вызывается только 3 типами. Это А, Б и С вирусы. Ежегодные эпидемии гриппа – следствие постоянной мутации вируса, коварства болезни в серьезных осложнениях, таких как пневмония, отит, бронхит. На сегодняшний день ситуация с ОРВИ в регионе остается неэпидемической. Так, за 38-ю неделю в Ингушетии зарегистрировано 187 случаев заболевания. Почти половина из них – дети. Медики напоминают, основной путь передачи инфекции воздушно-капельный. Защитить себя помогает своевременная вакцинация и соблюдение простых правил гигиены. Самые эффективные вакцины сейчас у нас в республике есть вакцина Совигрипп, есть Флюэм, есть вакцина Ультрикс Квадри. Вакцины эти отечественные, и они очень эффективны. Вирус гриппа, он очень часто мутирует, поэтому эти вакцины ученые ежегодно они пересматривают состав этих вакцин, и они очень эффективны. Отношение к вакцинации от гриппа в обществе неоднозначное. Кто-то полагается на естественный иммунитет, другие же видят в прививке надежную защиту. Сотрудница телекомпании Анастасия Шишина среди сторонников осознательного подхода. Девушка подчеркивает, что для нее важно глубоко изучить вопрос и проконсультироваться с врачом. «Для меня это осознанный выбор, а не просто слепое следование моде», отмечает Анастасия. Прививки от гриппа. Почему-то раньше у меня было какое-то недоверие, или, может быть, к вакцинам, или, может быть, их нужно ставить каждый сезон, и казалось, что это лишняя нагрузка на детские организмы, что можно вроде как и без нее обойтись. Но накануне меня редакция отправила на съемки сюжета про вакцинацию детей, и я очень глубоко изучила этот вопрос, и изучила, какая вакцина ставится. В республике ставится хорошая очень вакцина для детей, очень дорогостоящая, практически не имеет побочных эффектов и много преимуществ, гораздо больше, чем человек просто на ногах перенесет такое нехорошее заболевание. И я думаю, что в ближайшем будущем мы привьем ребятишек от гриппа. Следующая тема – ВИЧ-инфекция. Вирус, поражающий иммунную систему, со временем лишает организм защиты даже перед неопасными инфекциями. Финальная стадия развития вируса – СПИД. Несмотря на то, что медицина выделяет лишь 3 пути передачи ВИЧ, в обществе до сих пор распространено множество мифов о способах заражения. Развеять их – одна из ключевых задач подобных лекций. При бытовом контакте этот вирус не заразен. Опять-таки же в интернете ходит очень много мифов, да, я думаю, вы часто это читали, что чуть ли нельзя находиться там на 1 квадратном сантиметре с этим человеком. Нет, он абсолютно безопасен в плане бытового контакта, ванна, баня, полотенце, белье, они не представляют собой опасности. Профилактическая лекция на НТРК «Магаз» подчеркнула, что забота о своем здоровье и здоровье окружающих – это ответственность каждого. Осознание путей передачи инфекции, соблюдение простых правил гигиены и профилактики, а также своевременное обращение за медицинской помощью и вакцинация – это те шаги, которые позволяют минимизировать риски заболеваний и жить полноценной здоровой жизнью. Национальная телерадиокомпания продемонстрировала свою защиту о сотрудниках, предоставив им важную и актуальную информацию, способствующую укреплению здоровья всего коллектива. Мадина Цоро, Мухаммад Идиев, Магаз 24.